Вот, ребята, обзорчик. Говорил, сниму видео. Вот я уже установил мотор. Подогнал, сделали мне переходник под втулочки. Вот здесь вот. Под эти подсоединения муфты. Все соединил. Уже сделал подушки. Вот он стоит уже. Сейчас буду делать, варить коллектора. Так что вот, уже такие дела. Как коллектора буду варить, где-то что-то подсниму, либо уже буду снимать, когда они уже готовые будут установлены. Так что пока все идет по плану. Все стало, все замечательно, все зазорчики. Вон по муфте все ровненько, красиво, отцентровано. Все, буду снимать, что дальше.